На ответственности нема, и, может быть, у них и не будет. А это называется... Вот, этот человек, наверное, ответит. Здравствуйте. Вы так сидите задумчиво. Наверное, вы много знаете, много читаете. Да я ничего не знаю. Нет, не знаешь. Я понял. Давай. Не знаешь, тогда пошли. Вот так тоже. Здравствуйте. Добрый вечер. Вы откуда? Московская область. А вы... А я нет, я Иванов Франковский. Вы, да. вы, наверное, в деревне живете, да? Нет, в городе. А я в селе живу. Нет. Нет. Бывает, бывает. бывает. Вот хотел бы спросить, что вы думаете нынче о события, которые разворачиваются между Украиной и Россией? Уже прошло 1298 дней, а Сталину понадобилось освободить Советский Союз 1200 дней. Ну украинцы хотят убиваться а русскую армию, ну, пусть продолжают убиваться. Значит, украинцы пошли на территорию России убиваться или да. россияне пошли на территорию Украины? Нет, украинцы пошли на территорию. Не, ну, подожди, ну слушай, если человек хочет убиваться, он идет на чужую территорию. Еще раз, вопрос у меня задали, я ответил. А. Ну я же как бы утверждаю, но ну, не утверждаю, хочу объяснить. Значит, убиваться идут на друга. Надо ничего объяснять. Я говорю, мне не надо ничего объяснять. А, не, не, не Вы ничего. меня спросили, я вам ответил. Так что ты ответил? Что война будет продолжаться, пока украинцы не перестанут убиваться в русскую армию. А как ты думаешь, кто на кого напал? Ну кто? Нет, не, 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 не так. Кто защищает? Еще раз, Украина напала на союзные государства Российской Федерации. Когда, когда... Российская Федерация. А соответ... Нет, подожди, не подожди а я... подожди ты опять соврал. Ну ты опять соврал. Ты соврал. Соврал. Я, я, тебе где, ты, я, я не знаю. Обоснуй. Я... Обоснуй. Обоснуй. Смотри. Ты предъяву давай я обоснуй. Смотри. Вопрос тебе задаю. я соврал? Я, я же себе объясняю. я себе объясняю. Но, я же объясняю. Где тебе. Я тебе... соврал. Вот ты, ты же Я соврал. Говорю. Я соврал. Говорю. При как, смотри, Российская Федерация напала при президенте Януковиче Нет. 20 февраля 2014 года на Крым Нет. и в Крыму которые вы были, это 20 февраля 2014 года, где вы выпустили даже медаль. Раз, да вопрос, не надо, ты Владимир, вы... Владимир Владимирович это сказал. Ты что, Владимир Она Владимирович, врешь? Видишь, поможет. какой ты идиот, ты хотя бы немножко посмотрел, когда Российская Федерация вошла на чужую территорию. А потом стрелков Гирке. не ж... сказал, дай, что дай, я пошел, ты я не буду с тобой. Так говорить. О, так. сюда я пришел. Дитбы кто? А, будут доставать и всюду, всюду будут. Да, а как ты можешь достать? Расскажи. Рагулье только могут достать тяпочку и по Польше трешки Не больше того. Ну вот, дивись, я тебя сейчас тебе запитаю. Вот, если бы такие сильные, такие великие, такие... Нет, О, мы по крайней мере, знаете, э, да у нас нет кажешь, мечты... Ну, да, я докажу, ну, что ж ты перебиваешь? Что ты перебиваешь? Давай, давай. Подивися, пройшло вже 1297 днів. Велика Вітчизняна війна, верніше, аговорочка по Фрейду. Велика Вітчизняна війна закінчилася 14... 1415 днів. Велика вітчизняна війна зайшла. Ще трошки 115-120 днів. Тобто ви вже ведете війну, буде довше, ніж Велика вітчизняна. А Сталін, Сталін. Освободив Радянський Союз від фашистської Німеччини, за 1200-1250 днів. А ви вже воюєте з Україну 1297 днів. І тільки захватили, чекачка, і захватили з 2022 року, після масштабного не цілий процент території України. Розумієш? А ти тут победителя ти граєш Путня. А ні одної задачі, які поставив перед тобою внутрішній вали продукт Російської Федерації, тобто денацифікація демілітаризації, тобто зброї стало більше, денацифікацію ви не зробили. Плюс до того, ви ще втратили більше мільйон 90 тисяч воєннослужби двохсотих Російської Федерації, і ви навіть ні одного обласного міста не взяли. Ні одного. І до речі, до речі. То, що в Конституції винало, нало скрали, наприклад, не, місто Запорожі. Все, давай. Відповідаю. Відповідаю. давай. Не, не освободили, а звільнили, по-перше. По-друге, ми з тобою розмовляли про друге, не потрібно мені твоє своє там щось розповідати, добре? Все, давай, не потрібно пішов ти. Здрасте. Что-то звук зовсім слабкий. Да нет, я просто тихо сказав. Так что обсуждаем? Да обсуж... не... обсуждаем какую-то тему, такую я задвинул. Но да никто из русских не может ответить. Хочу бы вас спросить. Вопросы угу. очень легкие. Даже не в нынешнее время, которые по истории уже прошли. Да что вы говорите? Да, а ну попробуем. Угу. А вот спрошу, вы замерили за войну? И я за мир, я все за мир. видите, как правильно, коротко ясно. Мы так все, все, мы так все я по... пацифисты. Что? Мы тут все пацифисты. Да, да, Слушай, а как вы считаете, вот эти, что начинают войну, эти люди преступник или нет? Ну кто конкретно-то? Ну вообще, человек, который руководитель того или иного государства начинает войну, он преступник или нет? Это по обстоятельствам. <coughs> Слышали? Когда, Гитлер напал, на по hizo, когда что Гитлер напал на Польшу? Гитлер perché... на по я понял ответ, Когда Гитлер напал, на Советский, когда напал на Советский, на Польшу. С с когда Гитлер напал на Польшу, Гитлер преступник или нет? Не, не надо трендычать. Я вор коротко, мне не гитлера. надо времени нету, мне корову догить надо. Когда Гитлер напал на Польшу, он преступник Гитлер или нет? С его, вот если бы он выиграл, то. Я не спрашиваю, выиграл или не выиграл, я спрашиваю, преступник или нет? Трудно сказать. Понял, значит, Гитлер Может, вы Когда выиграл, Гитлер напал на Советский и... Союз, Гитлер преступник или нет? Чего, чего? Когда Гитлер напал на Советский Союз, он преступник или нет? Нехороший человек, точно. Ведь я нет. не спросил, хороший или плохой. Я а спросил, я он преступник или нет. А я ответил. Видишь, ты даже ответит. Я тебя спрашиваю, какое молоко ну, любишь, коровы или козячки? А у тебя ответ, что ты любишь молоко с быка, которое еще на корову не прыгнул? Давай, слава Украине. О, вот это я понимаю, вот этот серьезный, интеллигентный человек. А, ну, а ты ж не ответишь сейчас. Я бы тебя спросил, кое-что. а ты ж да не. Спроси, ответишь. спроси, спроси, дружище, спроси. Давай, посмотри. Мы не буду я нынешнее время поднимать, не буду про беспилотники, на Польшу, войну, почему так долго выполнили. Ракеты на Польшу, которые да, там да, да. подбили Послушайте, трактор. Ты, да. ты, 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 ты за войну Убили, убили там, поляков. Я же тебе сказал, что не буду это спрашивать. Да, ты не будешь это поднимать. Э -э -э, спрашиваю, что? ты за войну или за мир? Конечно, И за мир. И я за мир, видишь, идем одинаково. Вот. Видишь след, следующий вопрос. Смотри, как ты думаешь, вот этих людей, что начинает войну, они преступники или нет? А кто это, про кого ты говоришь? Это вообще тот, кто начинает войну. Он преступник или нет? Конечно. Те, я, тоже войну, я, тоже, это я, тоже, я тоже так считаю, что он преступник. Слушай, вот, молодец. когда Гитлер напал на советский на Польшу. Вот. И... и я же про это и говорю. Да, когда что, украинская ну, армия. Шок, украинская шок, армия, шок, украинская шок. армия, когда пошла на Донбасс, мы, мы тоже считаем. Что... Ну уж видишь, зачем ты перебиваешь? Начали войну, Зари, за что, Фасов. Зачем ты перебиваешь? Спрашиваю, когда Гитлер напал на Польшу, он преступник Гитлер или нет? Повтори вопрос. Когда Гитлер напал на Польшу, Гитлер преступник или нет? Когда кто? Гитлер напал на Польшу 1 сентября 1939 года. Когда напал на Польшу, кто и что случилось, я просто не пойму. Преступник ли Гитлер или нет? Гитлер, конечно, преступник. Когда Гитлер напал на Советский Союз, Гитлер преступник? Он прям вообще преступник везде. Когда Сталин напал на Польшу, Сталин преступник. А Сталин нападал на Польшу? А почему 240 тысяч польских солдат попало в плен Красной Армии? Сколько? 240 тысяч. Каким документом руководствуешься? А давай, за, давай забей. Сколько попало... Давай ты забей. Это а... ты говоришь, ты забей. А то я забью, а то я забью, тебе не понравится. Нет, <э понравится, ты забей. <с Gesun> а то если я забью, тебе <сас> отец а, не понравится. Saf94, а, ты зашаришься. Забей, сколько, посмотри, сколько попало в плен. Сколько попало в плен польских солдат. А звук выключил. Потому что не говори со мной так. Я тебя спросил, почему 240? Если ты не знаешь, за незнанием а, закона, за незнанием а закона, согласно... я за незнанием закона от вины не освобождаю. Ты это говоришь. Теперь Опять дальше, по... Сталин, когда на... И когда мне звук выключаешь, старый, я ж просто это вижу. Ой, мы с вами общались. Боже мой, не может быть. Да. Я что то не помню, я чого слабо. Ой, презерватив український споний. Чого? Презерватив, использования український. Тип... Доброї ночі. Да? Oh, oh, yes. вот, ти по сексу, так. Ну вот ты розумієте, тут починаєш вроді би говорити, вроді би нормально чоловік подходит. А потім дивиться, він ходить в тупійки тікає, ну головне, ви кажете, своє справедливо. Може, ви щось йому говорите, то, що він не може вас прийняти. Що його знає? Ну, ви знаєте, я вам скажу так. Ну, може, і я все не знаю, і ви не знаю. І мені так здається, ні, один, ні одна людина ні, не знає все, що може знати. А так. Розумієте? Приблизно можете десь догадатися. Ну, є, там мабуть, да, мабуть, даже є такі. Ну, такі види, чи там є такі діла, що ви навіть взагалі не компетентні. Наприклад, я не знаю, як там от у космосі що проходить, оці, значить, дірки, планетарі, знаєте. Ну, дивлюся, я туда аж не розумію. Ну, я ж то начитався, що планети рухаються біля чогось. Ну, як рухається, ну я ж там не був. Не розумієш? І, і що саме головне, я немає великої люрнети, знаєте, щоб наблюдати. Ну, приблизно а, я можу дещо знати. Що... Чому убігла дитина? Кого? Чому дитина убігла от вас? А, людина втекла. а. дивіться, я, от наприклад, от, ну, даю такі питання, от хочете, я вам задам, От мені цікаво, як вам. Задайте вопрос. От скажіть, ви за мир чи за війну. Я за те, щоб євреї жили хорошо. Так, а от бавачка далі я хочу сказати. Ми з вами, я як житель України, України. Ви з України. Так, да, а ви як житель Росії, правильно? Сейчас, да, в Росії. Ну і по національності хто ви? Євреї. А, євреї, ну тоді може бути. Ну, а я Україні. Ну, а я ж вас питаюся, не в цілому. Ви за війну чи за мир? Є слово ні в Ізраїлі не називав, ні в Америці. А війна і... зараз йде в Ізраїлі, і в Україні. Я ж вас не питаюся, де війна йде. Я ж вас запитав, чи ви за мир, чи ви за війну? Я хочу, щоб жили все в цьому мирі. Я ж вас не питаюся, що ви хочете. Я хотів запитати, чи ви за мир, чи ви за війну. Війна плоха. Я ж не запитався, чи війна хороша, чи війна плоха. Дядька классный. Невозможно сказать за мир, объясню почему. Потому что мир, люди не дошли до того, чтобы жить в мире. Я же вас не пытаюсь вот так дальше, что?